Всем привет, ребята, с вами я, Геймер, и сегодня я буду делать StuckD 3D Майнкрафт. Так, надо найти подходящий оттенок. Я думаю, что нет. Фух, наконец-то видео понадобится стартовый набор. Не пригодится. Вот 90. Потому что пусти 9. Короче, у него ХП все-таки успела 10. Поэтому надо ему сделать вот так. Ой, какой-то Соник был. Кстати, я сейчас могу показать, если наберу 10 лайков, я покажу обзор. Хотя не обзор, просто покажу в следующем ролике и начну его. Сделаю. Ладно, надо его вот такое. Ну, стихо что-то такое. И вот, хорошо. Стоп. Проверим. Стихо на 1 блок, на 1,5 блока, на 1 блок и половинку. Поэтому... Сейчас сделаю проверочку. Все мы знаем. Ой, я сейчас не доделаю. Все мы знаем, что стик может быть на 1 блок с половинкой. И поэтому сейчас проверим. Так.
Попробуй сделать 20 прыжок. Стоп. Это 1 сантиметр. Да. Вот это. Я сделаю и... Кажется, это тоже. Поэтому просто такие вот. Я сделаю ему сейчас прыжок, и мы закончим. Сейчас посмотрю. Я кое-что понял. Ну, вес зависит. Так, а что будет, если сделать такой вес? Вес не зависит. От чего вес зависит? Если кто-то это заметил, пусть будет 10. 10 этого хватит. Да. Ладно. Встретимся в следующей серии. Я пошел монтировать.